Крутая печь, что тут сказать. Можете увидеть, да? Все ровненько, все красивенько. Вот эти. Во, пошла тяга, блин, дай дорогу. Идет на фоне дерева. Пошла первая топка. Всем привет, дорогие друзья. За мной вы видите уже готовую печь. Вчера мастер закончил. Александр, привет. Вот, и я обещал в прошлом выпуске, в котором рассказывал, как я покупал автомобиль, что запишу выпуск про эту печь. В общем-то, она готова. Сегодня я попробую сам сделать первую топку, потому что мастер вчера уже топил ее, пробовал запускать, как тянет. Вот, устранял нюансы, если там что-то было, да. Тут я тоже умничать не буду, я знаю только, что она построена по типу колпаковой, но как каменная печь, да, с стеклянной дверкой. В общем-то, выглядит она, ребята, вот так вот. Вот. Классно выглядит. Сейчас я уже начал наводить здесь порядок. Завтра начинаю фундамент класть под перегородки. И поэтому, думаю, чуть-чуть наведу порядок и уже пока не стемнело, запишу видео. В общем-то, как я сказал, умничать не буду. Рассказывать, как она ложилась, не буду. Просто запущу слайд-шоу из фотографий, которые для меня делал Александр. Как она ложилась, как строилась. Вот, конечно, хорошо бы было снять с ним интервью, чтобы он более поподробнее рассказал ходы, как это все делалось, как строилось. Ну да ладно, я думаю, мы с ним как-нибудь договоримся, созвонимся и, может быть, даже на каком-нибудь объекте что-нибудь запишем. Вот, Александр, откликнись в комментариях, если согласен. Если можешь, то позвони. Вот так она выглядит с лицевой стороны. Сейчас покажу с обратной. Ну, а так она, вот видите, выглядит с этой стороны. Тут, получается, вот так посередине будет перегородка. Я когда видел, здесь два дымохода. На одну комнату, на вторую. И там спереди два дымохода. В общем-то, и вот центральный дымоход. Тут немножко пришлось помудрить. В общем-то, попало в балку. Вот. Но вот Александр нашел такой выход, чуть-чуть сместил основной дымоход кирпичный, да, и вышел практически вот рядом с коньком, что очень хорошо, когда одевался кожух на трубу, его чуть-чуть надо было завернуть под мягкую кровлю и посадить на герметик. Вот. Та же самая смола, да, вот получается труба. Ну и вот здесь вот прочесная турбонаддув, как я сам придумал, турбонаддув. Это заслонка открывается при запуске печи, когда она немножко разгорится, это закрывается, и когда уже дым пошел, идет уже, работает полностью основной дымоход. Это мне вот вчера Александр так объяснял. Ну и вот одна прочесная с этой стороны. Так, вот здесь Александр делал пометки, всего пошло 968 кирпичей. По рубль 50 за кирпич кладка. Друзья, я уже когда обозревал материалы, говорил, что рубль 50 это очень сложно сейчас найти. И уже ближе к началу сезона строительства печей, каминов начиналось от 2 рублей. Вот, поэтому в общей сумме получилось построить эту печь с работой. Работа 1780 рублей, за вычетом, что Александр забрал несколько кирпичей шамотных, одну перекрывочную плиту шамотную, МШ или ШАМ, не помню, 94. Вот, за вычетом, да, то есть он забрал их в счет зарплаты, поэтому получилось 1780, да, да.
И 2700 обошелся весь материал. Вот. В работу входила отдельно стоимость установка прочистных, дверки, отдельно труба, вот, ну и плюс покраска. Вот. Точно цены я уже не помню, там Александр назвал, просто попросил, чтобы он просуммировал всю свою работу и выдал конечную цену, стоимость. Вот, выпуск с обзором на закупку материалов я оставлю в описании к этому видео. Посмотрите, что сейчас стоит. Вот получается такая красивая печь. Ну, очень шикарная, да? Глаза, рот, борода, в общем-то. Вот так. Ну и здесь, да, проем придется ложить блоками. Тут ничего страшного, как Александр сказал. Можно блоки ложить прямо на кирпичную кладку. Ну и здесь то же самое. Я пока в отпуске это все сделаю. Чуть-чуть не рассчитал я тут, конечно, с этими проемами. Но это не страшно, не страшно. Это все устраняется. Все будет красиво, ребят. Давайте сейчас я загружу. Пока я загружаю, вернее, печку дровами, вы посмотрите слайд-шоу, как она строилась. Вот. Так, ребят, ну вот так она строилась, но сейчас я уже, как сказал, наложил дровишек немножко, вот, нужно ее просушивать. Если не топить ее, то, как сказал Александр, будет сохнуть месяца 2. Но мне, в принципе, не к спеху, но я по мере возможности буду протапливать, с учетом того, даже вот сегодняшнего первого запуска. Вот, но размеры топочные вот такие вот, достаточно большие, сантиметров 80, наверное, в глубину, вот, и 40 по ширине, наверное. Нет, 35 вот так, 27, 30 и сантиметров 80, наверное, сама топочная. Вот. Ну что, Махмуд, зажигай. Зажигаю. Так, я там турбо задвижку открыл вроде бы. И как говорил мастер, надо все отдувало пооткрывать вроде бы, как бы. Ой, вчера он мне рассказывал, но я что-то подзабыл. О, пойду проверю турбину. Да, открыто. Ну что, тащит вроде ничего. Вот так, ах, красиво как. Красота, ребят. Так, отключаться не буду. Во, пошла тяга, блин, дай дорогу. Смотрите, Смотрите, как пошла тяга. А это я снутри протирал перчаткой, думал, что это нагар черный от прошлой топки. Да. Да. Вот так. Не отключаюсь, пойдем смотреть дым с трубы. О, гремит, дождик, наверное, будет. Дождик нужен, а то... Так, где тут? Как-то его поймать. О, идет на фоне дерева. Пошла первая топка. Все работает, ребят. В общем-то, друзья, могилевчане, кому интересно, кому понравилась эта печь, пишите в комментариях, я оставлю координаты Александра. В общем-то, он работает
и по району. Вот он взял печки, 2 печки в Белынычах. Поэтому пишите комментарии, обращайтесь. Я дам координаты его, дам номер телефона, потому что в соцсетях его нету, на YouTube нету. Я уже у него спрашивал, хотел ссылочки в описании на его работы оставить, но он вам все сам расскажет и покажет. Но в целом печь получилась ровненькая, шов в шов, красиво, объемная. Ну, в общем-то, отопление на 50 квадратов, поэтому печь должна была быть хорошая. Вот, и как он сказал, что на такой объем это 1 раз в 2 дня протопить и забыть с такой печью. Вот, друзья, в общем-то, наверное, и все. Крутая печь, что тут сказать. Можете увидеть, да? Все ровненько, все красивенько. Вот эти вот выступы хорошие, покрашенные, МТЗ-шные дверки, вот огнеупорные черные красочки, как раз под рубцовское литье. И смотрится, пасется вообще шикарно. Вот. Лайк, комментарий, финансовое спасибо. Переходите вниз, нажимайте кнопочку «Спасибо», переводите денежку. Буду очень благодарен. Буду развивать канал и выдавать вам новую информацию. Всем счастливо, всем пока. С вами был Василий Богданов. Увидимся.